Всем хорошего дня и хорошего настроения. Наступил выходной день, и мы опять вырвались на природу. Сейчас посмотрим, куда мы подъедем. Итак, ребят, приехали мы в Гуамское ущелье. Вот такая узкоколейная дорога. Мы идем на платформу узнать, когда отправление поезда. Сейчас подойдем, посмотрим. Не, вон заплатила она. А вот бесплатная парковка. Парковка. Так, это касса. Так, и что, куда дальше? А где тут кассы на поезд? Вот так, да? О, спасибо. Как тут все культурно? Раньше тут был просто рабочий поселок. А внизу речка шумит. Запах реки. О, мост подвесной. Классно. Так, Гуамское ущелье. Вход через 200 метров. Нам надо поезд. Ну вот движение железнодорожного транспорта. Браслет. Северо-западный юго-восток протянутся на расстоянии более 1000 километров.
Знаете ли вы, что здесь было раньше? На этом самом месте 130 миллионов лет назад бушевал огромный древний океан Тетис. Он занимал площадь Черного, Каспийского и Средиземного моря, всю территорию Кавказа, в число и Краснодарского края. Сейчас мы с вами движемся по самому уровню. Миллионы лет назад здесь жили гигантские моллюски, плавали невидимые рыбы и огромные динозавры. Столпотворение. Вы прогуляйтесь, мы сейчас курнем и придем вас найдем. Можете... Переправа тролли. Сними. В Ютубе тролли. Диана, смотри, из Ютуба переправа тролли. Да пойдемте, Дуня, а потом мы... Да, да. Давай спустимся вниз. Да? Да, к водопаду. Пойдем к водопаду? О, мы сейчас снизу заснимем.
Так, ну мы решили прогуляться чуть дальше. Время у нас есть. Поэтому вот идем пешком. Там какая-то у нас сухая балка. Вот тут он, наверное, кувыркнулся. Здесь он, наверное, свалился. О, лейка вперед. Жирная какая. Да. Важно. Да.
Жаблоковский. Тигров отдают девушке. Я такой, не оставляйте их в речке. Спасибо за доброе сердце вам. Продолжение следует...
молоко, что я попью? Так, молочко и беленький. По блинникам же прийти. Ага. Подушка и грудка. Маленький кусок. Я тёшке купила, значит, не надо. Ну чё, где Серёга? Серёжа, вот он ждёт. Так. Ну, блин. А не знаю, что можно долго ждать. Ну, ладно, хорошо. Нет, запас на полу.